Всем привет! С вами Лола Лёшка, и сегодня будем играть в игру под названием Метель. Да, Метель. Вон там, да. Назад. Начать игру. Так. Выберите главу, чтобы начать играть. О, смотрите, Адель. Есть Алан и Эмили. Алан. Перехитрите маньяка и сбегите из дома. Эмили. Ночь в холодном подвале. Конечно, я выбираю Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. О. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Кто? Дурацкая реклама. Так, мы появились в каком-то очень красивом копочках нет месте. Но я смотрел. Я нашел ручку. Ручка. А там есть второй этаж. Это мы. Туалет. Ой, я могу приседать. Ой, вот он капкан. 2012 год. Неужели мы не в 2021? Нужно поскорее найти выход. Согласен. Коробка. Пароль. А что это за дверь? Это. Когда пойдет отсчет, надо будет закрыть все, то что открыл, поэтому. О! Где у нас холодильник? Это выход? Так. Что дальше надо делать? Ладно. Блин.
Так. Заиграл. Похоже на Гренни. Интересно, зачем ему это, если все равно через меня все видно? А, где пароль? Где? Ты 70. Так, мы вернулись. Кто не подошел? Так. Там кто-то спит. Ну, проще говоря, вы сами сейчас узнаете, что мне надо делать. Надеюсь, я не наложу в... Ай, ладно. Проклятие. Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Да ничего не заметит, вы что? Выпустите меня. Я тут сижу. Жду тебя. А? Кто включил свет в ванной? Это не я. Ну блин. И всем пока, с вами был Лёшка. Почему я нахожусь на следующей серии? А потому что она выйдет сегодня. Завтра. Послезавтра. Ладно, не суть. Через 2 дня я еду в Санкт-Петербург. Видео будет выходить. Но я обязательно выложу новое видео. Ага. Кто живет в Санкт-Петербурге? Пишите в комментариях. А мы заканчиваем эту серию. Всем пока и до свидания. Подписывайтесь на мой канал Лёшка. Всем пока. Тут.